Добрий день. Я місцевий житель, живу на паркових озерах, ну, поруч в тому ж домі. Я, хочу, я, я дуже задоволений, що сьогодні ми зібралися цю тему обсудити. Я з вашого дозволу перейду на російську мову, так зручніше. Ось, я хочу, щоб ми трошки ширше подивилися на, на проблему. Ну, По-перше, парк такий, як у нас в Києві, це він, мабуть, один. один. Ну погодьтеся. До нього, їдуть, і до, їдуть, і... до, до нього їдуть навіть з правого берега. От. І парк дуже гарний, там з цього фасаду. А, а далі парк не дуже гарний. Ну і от скажімо, дивіться, це курган слави. Бачите? Сміття. Бачите? Це, до... Це може бути кожен день. Ну, не кожен день, але може бути. Скажімо, ось машинка стоїть, бачите, в парку. Як біля цієї машинки люди розводять багаття. Оце багаття. Якщо весь парк загориться, то парку не буде взагалі. Щоб цього не допустити, не треба мільярди. А то простають танк. Ви послухайте внимательно. Дело не в том, вот сейчас со стороны Перова, а как эта машина туда попадает? Со стороны Перова накатана по газону дорога. Через газон нагло машинами дорога. Рядом стоит знак, который показан, что парк установлен в честь такой-то, да? Рядом стоит этот вот, значит, на камне, что парк Примоги. И рядом с этим знаком машина через газон едет. никому до этого не дела. Вот. В парке, в принципе, нет хозяина. Сейчас вот начали реконструировать там что-то, ну вот имеется в виду, будут ставить вот эти э, технику. Там уже появилось какое-то ограждение. Пока ленточки. Я надеюсь, э, Сергей Алексеевич, что там будет все-таки нормальное ограждение по всему периметру парка. В парк машины заезжать не должны. Это понятно, да? Парк это для пешеходов, парк это адрес. Ну, так же, как и в гидропарк. Э, э, ну, мы не противоречим пока друг другу. Значит, э, значит смотрите дальше. Э, вы сказали, что собрали 500 подписей, да? Э, а скажите, пожалуйста, как там был сформулирован вопрос? Нет, не надо доставать. В двух словах. Я могу сказать. В двух словах. Пожалуйста, зачитываем. Мы против экспозиции военной техники в парку культуры отпочинку, «Перемога Днепровского района, города Киева. И второе, мы против забудовы зеленой зоны

Я задал вам вопрос, вы ответили. Я задаю следующий вопрос, который из вашего ответа следует. Если бы там было написано только выставка военной техники, вы бы получили 500 подписей? Конечно, потому что люди дальше уже не читали, они только. Как... Я они не идут. Не Тихо. Вы не уверены? Я, Я стояла не возле не этой Мы ямы, досташь. собирала подписи возле ямы и объясняла: здесь будет военная техника. Я хочу... Про Забудова там не было а слов. А, а я в этом не уверен. И не только я. Вы, вы не, вы не уверены. Ну, позвольте, я два часа с вами воевал, и после срок. меня вы ушли, потому что, что вы говорили, ночью вывозили мусор. Я сказал, 6 числа я шел 10 часов на работу, рабочие стояли, работали, никто им не, пом не мешал. Я спросил, что... Согласился, нормально, ушел. А в воскресенье вы стояли и говорили, ночью вывозили землю, землю продали, землю завезли нет, на территорию Зеленстроя, с 20 этажа я все вижу. Каждый бурт я вам могу показать. И она нет, должна быть не там. Вещите, некорректно, некорректно был сформулирован вопрос. Поэтому я тоже вначале хотел подойти, подписаться. Но когда я узнал, что действительно... Извините, да. люди читали прежде чем Два часа читали, Два, Два часа мы общем, и после чего прекратились прекратили сбор подписи, Окей. потому что все 7. уже... Два читали. часа 500 человек. Я из сегодня... вопросов да. было. Э, э, ну, я не, не скажу, будет. я не сторонник. Э, не я не стал сторонник того, что... гуляет там. Я не яркий сторонник того, чтобы эта техника там была, неярый, вот, я не считаю, что какая-то одна сторона вот обязательно права, что если техника стоит, это обязательно призыв к войне. Ну что вы, милая да моя, вот, том, и, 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 я не сторонник Но того, что... -то что... Значит, насчет закона Украины, я о, я переш... я. то есть ближе к теме, Давайте. значит, смотрите, там ни одно дерево, по-моему, насколько я понимаю, не вырублено, это стоит на газоне, площадь этого места... Давайте не будем вздыхать. Площадь этого места 90 метров на 15. Это газон. Не вырублено будет ни одного дерева. 70 сантиметров газон? Э, глубину? Э, какое отношение это имеет? Вы сказали газон. Сколько газон толщина? Ответьте мне на вопрос. Ответьте на вопрос, толщина газона. Не, давай, я, я хочу давай, услышать. Давай, давай, тол... давай, Не, давай, постоянно. Давай, Не, постоянно давай, газон, газон, газон. Толщина газона. Дайте газонов. человеку сказать, пожалуйста. Значит, смотрите. Я дослушаю, вы об этом ответите мне получается. Хорошо, вы потом ответите, окей? Вы, Значит, смотрите, я, вы. Э, э, там в основном даже люди на этот газон не ходили. Ходят в основном собачки и ты, говорят, ну, ради бога, это нормально. Там клумба всегда была. Это клумба. Клумба это хорошо. Вот. Но э, смотрите, какая проблема получается. Э, э, огромная концентрация людей приходит в эту цивилизованную часть парка. А это всего половина парка. Если этот парк расширить, это, это нагрузка экологическая, она рассосется. Я очень надеюсь, Сергей Алексеевич, что вы парком займетесь да, дальше. Именно поэтому мы вот. И парк дальше, смотрите, он местами зарос настолько, что там даже вдоль пешеходной дорожки не только девушки. Мужчине одному вечером ходить может быть страшно. Потому что рядом с дорожкой один метр, и тебя пустым вот сюда просто затащить. Парк немножко нужно привести в порядок. Он не должен быть глянцевым вот лаком с одной стороны и абсолютно запущенным с другой. Парк это со всех сторон парк. И самый главный системный подход должен быть. Потому что одна маленькая спичка уничтожит парк. Для того, чтобы этого не допустить, ну, меры требуются совсем небольшие. И, кстати, и сейчас, если, если многие не знают, я могу напомнить то, например, за сжигание вот такого парка, как минимум, штраф будет, ну, он сейчас 5-8 тысяч. Это чисто официально, он может быть и больше. Вот, просто площадь одного больше того гектара, если кто-то спалит. Вот, и просто за сжигание листьев сейчас штраф 170-300 гривен. А костры жгутся, и никому до этого нет дела. Я считаю, все-таки хозяин парка, это, это все-таки район. И кто за этим должен следить непосредственно? Милиция или экологи, пожарные, это другой вопрос. Но хозяин один. Парком нужно заниматься. В парке стоят куча, куча этих вот фонарей, без, в смысле столбов, без фонарей. То есть в парке тоже это неправильно. В парке есть мостик, через который просто даже иностранца привести стыдно, потому что там в бетоне следы. Вот. Тут туда просто накатать асфальт, и это будет нормальный парк. Мусор. У каждой лавочки стоит мусор. Этот, в передней части стоит этот вот мусорный это вот, корзин. Я считаю это неправильно. Просто куча денег и расходуется нерационально. Каждая мусорная корзина, эта корзина стимулирует, чтобы туда бросали мусор. А это все-таки, мы, мы, мы же приходим, парни, для того, чтобы там оставить мусор, извините. Давайте сделаем так. Где-то речь идет о том, что мусор должен быть в определенном месте. Вот, сделайте большие контейнеры, где удобно будет забирать. И люди не должны приходить, и там, где им удобно, сразу мусор. Вот, это неправильно. Вот. Вы это тоже думаете? европейский опыт. Опять же. А? Это европейский опыт. Да. Не знаю, я, я был очень много, ну, я хорошо. видел везде стоять, куда я не пришел, я бросил. Но, но не возле каждой же лавочки через 5 метров. Возле, а почему как бы и нет? Возле каждой возле лавочки, каждой лавочки возле каждой а, лавочки, А вы думаете, Абсолютно. убирать ли это очень удобно? Да, А я про что? Люди ну, платят деньги. налоги. Борщины, а а это, все Борщины, слава. Слава. это все можно рационально построить, понимаете? Вот сейчас Борщины. построят он там кого, рядом поставят поставного, будут вот его деньги платить А мусор как будто так и Каштановая аллея, упоминалось, да? Она есть центральная аллея, там посажены каштан, и есть поперек каштановая аллея. Вот там рядом, уважаемая инициативная группа, рядом там, где вот сейчас собирается вот э, вывоевать за установку вот этих вот э, техники, рядом была тоже такая куча песка, маленькая совсем, там не знаю сколько там высыпали, там детишки игрались, там... Она была вначале такая, потом стала такая, такая. Ну, где детям играть в песок? Ну, это тоже можно оборудовать. Можно? Можно оборудовать. Вот. вот этот песок, который, как раз туда и Супер. Ну, это не важно, но просто парком нужно заниматься. Вот. И в следующий, в следующий момент, я думаю, вы на тоже инициативная группа, вам будет интересно. Вы говорите насчет того, что там в парке капитальное строение быть не должно. Я хочу задать вопрос сейчас тоже администрации. В парке, там немножко дальше, во второй части, э, стоит, я так понимаю, самозахват какой-то церкви. Вы знаете. Вот. Э, я не знаю, каким путем она там оказалась, но там просто ходить неприятно, потому что там дальше дорога не засфальтирована, дорожки. Дальше там щебень, парк не доведен дома. А там бывают собаки. Вот. Что там творится, я не знаю. Так, ну, по идее, там Собаки выскакивают, бегают по парку. Там что-то будут строить. Вот. При этом, какая необходимость этой церкви, если я посмотрел по карте, до ближайшего церкви на бочненька 800 метров даже нету по прямой но какая необходимость в этой церкви там тем более в парковой зоне вы можете ответить на вопрос каким путем она там появилась вот ну и еще и последнее э, В принципе, там, в общем-то, понимаете, в парке не хватает тоже вот можно наводить порядок в парке, там вкладывать кучу денег, вот. Но если просто сами, если в парке не будет просто людей, которые будут следить за тем, чтобы люди, в общем-то, гораздо проще порядок поддерживать, а не потом его, в смысле, не допускать, а не потом исправлять. Огромное количество денег, я смотрю, просто не совсем рационально используется. Вот, э, скашивается трава, потом она вся вывозится. Таким образом просто газоны обедняются. Вот. Э, и почва становится беднее. И, если так, это лет через 10, там трава будет еще меньше, меньше и меньше. Этот полив не спасает ситуацию. Дайте просто, ну, зачем, зачем тратить деньги на то, чтобы эту этот, этот сухую траву туда вывозили? Через две недели не будет, газон станет пышнее. И таких моментов много. Вот. И опять же каштаны. Э, Товарищи экологи, которые вас тут интересуют, вот э, сейчас на всех каштанах, в том числе и в, и в парке, сидит каштановая муть. Чтобы спасти эти деревья, пока она только заселилась, это требуется очень мало средств. Э, необходимо провести обработку каждого дерева. И дерево будет сохранено. Если это не сделать, каштанов не будет в парке вообще. Вы понимаете, о чем я говорю или нет? Так мы же про это и говорим, что навещу класть гроши в Нет, а теперь нет. я... Не... Ну, Куба правильно. Да, и последнее. Значит, скажите, пожалуйста, вот по поводу церкви, ответьте на вопрос. И озвучьте, а, пожалуйста, сколько вот... Э, э, каково финансирование сумма на вот это вот э, устройство, установку техники? В принципе, ну, детишка, я думаю, может быть даже, мы не знаем, как э, каждый со своей колокольни. Детишка, может быть, будет интересно полазить там, потому что детишки лазят у нас везде и на пирамидке залезают. Хотя им объясняю, что девочки, мальчики, здесь, здесь находится земля, в которой из братских могил. Вот, почему за этим никто не следит, я не знаю. Где находится э, милиция, почему нет патрулирования в парке. Это, Это вот вопрос. Надо вопрос задать тех, кто вот. учит в школе. Память. Это родители, <скрежиссёв> надо, <скрежиссёв> родителям надо, родителям воспитывать знать. Если фундамент заложите, <срежиссёв> ребенок никогда на пекарь не полезет. Вот правильно. вы мне это самое. Установить дорожки, это копеечное дело. Там надо, надо. Не скромно. Простите. Пожалуйста, мы завершим Знаєте, шановні, я, я дуже вдячний всім, за, всім абсолютно без виключення за те не відверто, відказування, каже, не приємна, неприємна. Ми нормально відносимося і до критики, коли критика конструктивна річ. Ну, і з цієї критики можливо зробити якісь висновки для того, щоб виправити ту чи іншу ситуацію. Але не можна сприйняти критику за те, що... Розташована е, буквально скільки там 20, да, приблизно на зону. Ті каштанові алеї цієї техніки, цієї експозиції військової техніки, в той, той час, коли останні 5 років. Практично я кажу,